Че, Санек? На каких девайсах играешь? Да я чё? Ничего особенного. Мышка S2, клавиатура Logitech. Ничего особенного. В чате Твича тебя гоблином называют. Это же чат Твича. Там постоянно какие-то локальные приколы возникают. Я не особо слежу. Читал твое интервью про тир-1 сцену, как там все легко. А на сцене-то что произошло? Да не знаю. Много факторов поражения. Это командная игра. Кто-то выигрывает, кто-то проигрывает. Ну, может быть, это Shit in Pants? Не знаю. Такое может произойти. Всем привет, дамы и господа, вы на канале Jam Time, и сегодня мы сделаем легендарный обзор на девайсы для Counter-Strike. Покажем вам самые секретные, самые лучшие девайсы 2023 года, чтобы ваша игра улучшилась в 2, а то и в 3 раза. И вот мы на рабочем месте, где куются топовые раунды, хедшоты, хайлайты. Начнем мы... А что за карта такая? Узнаете в скором времени, что за карта это. Короче, на 74 поднимаетесь, запрыгиваете на 86. Здесь, короче, проползаете с авиком, хороший такой пик. Доджите трио фэнгла снайперов 82 и 76. Ну, короче, неважно. Какие девайсы есть? Вот такой ножичек, очень жесткий. С ним вы реально будете играть намного круче, чем играете. А что он такой крутой? Какой-то в хлам, Blue Gem, что ли? Ну да, не знаю, кто-то дал мне, сказал, на, держи. Еще дал снайперку вот такую, со стикерами именными. Jam Time, baby. Моя мышка, которую я отдам свой выбор, это Razer Dezadder. На ней играю последние полгода. В чем ее прикол? В том, что она 4000 Гц, на всех обычных мышках около 1000 Гц. Да, но Чуть 4000 Гц. 4000 Гц не все могут заюзать, потому что их только сам чел Razer выдает. Эти штучки, блочки, которые... А, так что ли? По идее, да. Получается, вот эту вот секретную штучку черную, это для 4000 Гц соединения. Да. Получается, если... Но она в скором времени, скорее всего, выйдет. И вот на этой мышке, пока играю я, Заеву, ну, еще многие стали играть. Предыстория, как я ее вообще взял. Взял ее так, что я увидел, что Заеву стала MVP EPL, и подумал, блин, почему бы нет? Почему бы не взять такую же мышку? Если Заеву, скорее всего, шарят. То же самое произошло с этой клавой. Logitech, не знаю, какая-то там белая. G715 вроде. G715. Коричневые свитчи. Я ничего не понимаю о клавиатурах, о них расскажет Флит чуть позже, но на ней играет Моноси, и типа я опять же взял, потому что главное правило... Давай покажем. Вот так. Главное правило в Counter-Strike — воровать все самое лучшее, адаптировать, слизывать и выдавать все за свое. Поэтому клавиатуру, на ней играют все G2, то есть Ника, Моноси, все кроме Хукси, короче. Да, наверное, это лучшая клава сейчас. От нумпада я отказался, перебиндил на эти клавиши, чуть долго, ну, привыкал на Катовице долго, но как-то привык. На коврик пофиг, там любой можно, да, я юзаю этот пока что, какой-то фанспарк, именной. Нам девайсы подгоняют, чтобы мы на них играли. По наушникам тоже тут, наушников... Ну, это база. Это база, не у всех есть, на них не будем заострять внимание. Что я могу сказать? Наушники, клавиатура, мышки — это, конечно, многое, из чего состоит ваш скилл. Но в нынешнее время слишком много вариантов есть на том, на чем вы можете играть. И если вы уже какие-то профессиональные девайсы берете, то особой разницы нет в этом.
решают руки, как это всегда говорят, уже 20 лет, киберспорт. Если у тебя рук нет, тебе ничего не поможет. Что ж, посмотрим, что у нас у флита. Давай-ка сюда камеру. Что, ну у меня, в принципе, все то же самое, кроме, наверное, клавиатуры, точнее, кроме коврика и мышки. Клава реально крутая. Есть такая же только на красных свечах, но по совету Илюхи Монуси мы купили именно на коричневых, потому что он говорит, что это одна из лучших клав, и мы попробовали, и реально кайфуемся. Жека не профессор в клавах, но тут, короче, 4 там вида клав. Это 4 разных вида свич этих. Там одни красные, одни зеленые, одни черные, коричневые и синие. 5 получается, да? Ну, Плюс-минус. плюс-минус где-то. Ну, может, еще есть, но мы не знаем. Ну, короче, самые крутые, по моим ощущениям, это, наверное, синие. И вот я по первый раз попробовал поиграть на коричневых. Коричневые, у них реально такое прикольное нажатие, это что-то между синими и красными. Это что-то между синими и красными. То есть под этими клавишами есть... А ты можешь отклеить одну? Да, конечно. Под этими клавишами есть вот цвет, и он отвечает за плавность нажатия, он отвечает За за скорость, резкость, скорость, ну как бы силу, которую тебе надо приложить, чтобы клавиша нажалась. Потом что? Наушники база. Всех такие есть. Все верно. В 5 классе выдают их уже. Мышка красная, Superlight G Pro. Это кто-то. Казахстан. Мышка красная G Pro Superlight. Она, кстати, тоже отличается от всех моделей своих кликом. У этой более жестче клик, нежели чем у белой или черной. Поэтому... Это все вкусовщина, есть Да, такое, да, все эти 100%, нажатия. 100%. Это не роляет. И коврик, так сказать, Классик. проверенный временем Kitska Heavy 2005 года. До сих пор он один из лучших ковров в мире, наверное, считается, и много кто на нем играет. Тот же Ника на нем играет. Кто еще на нем играет? Все вроде. Все. Все, на этом я и Ника на нем играю. Но проблема в том, что слишком много вещей заряжать надо. Включать вот это. Они вот... Не, ну с другой стороны, если так заряжать, вот я заряжаю сейчас. Клава, я не знаю сколько. Ну, на клаву пофиг. Ты типа, ну, что с проводом, что без, это потому ты уже привыкаешь. Да, 100%. Ты избалованный, когда ты без шнура двигаешься. А пора заряжать, это то же самое, что и обычно было. Майкл Джордан у нас тут. Что он расскажет о своих девайсах? Так, ребята, всем привет. Ну, у меня по Давно не девайсам... виделись. У меня по девайсам все очень стандартно на самом деле. Ну что, с чего начать? Клавиатура Logitech, самая дефолтная. Ну, по рассказам Женька, одна из лучших в мире сейчас, одна из метовых, на которой все лучшие игроки мира играют. Кто, например? Ну, Ник, Модуси, G2, вот эти. А мы типа так. Ну, мы же стремимся Мы ж к фанаты. совершенству, да. Мы повторяем за всеми. Ну, не знаю, на самом деле клавиатура это дело такое. На ней хоть всю жизнь играй на одной. И у меня всего было 2-3 клавиатуры до этого. Так, решил что-то поменять в своей жизни. Новую клавиатуру купил. Ну, вроде прикольная, нажимается приятно. Хорошая. Так, дальше у меня здесь... Коврики, вот вопрос такой из чата. Коврики, как часто меняют? Монуси меняет раз в 2 недели. У меня тоже фон сумасшедший за счет коврика. А Петр Болушев как часто меняет ковер? Ну, в последнее время стараюсь менять где-то раз в 2-3 месяца. До этого вообще долго играл, там полгода, 9 месяцев мог играть на одном ковре. Но какой-то проигрок сказал, что надо менять все-таки раз в 2-3 месяца. Я так подумал, ну реально стирается, когда долго играешь, там полгода условно играешь, у тебя стирается эта поверхность, и у тебя сенса меньше становится. Как Замедляется, да? Да, и Ты ты стирал? Бывало, стирал раньше коврики, и тоже от этого, понятное дело, поверхность, меняется, она не такая, как... Но есть лайфхак влажной салфеточкой протирать, и тогда вот этот есть жир, который первый уровень, он испаряется. Не знаю, вот так я никогда не делал. Мне наоборот говорили, никогда не надо влажной салфеткой, еще хуже будет, лучше уже постирай. Вот так. Удивительно, что я задаю вопросы людям, на которых равняются, и эти люди говорят, что я там у кого-то услышал, ты же профессионал. Ты должен разбираться, в своих
Ну, у меня такая, как бы, позиция. Я играю на том, на чем удобно. Иногда, если хочется что-то потестить, потестил. А так, в принципе, хоть годами, хоть всю жизнь на одних и тех же девайсах играй. Сейчас все одинаково. Думаешь? 100%. Люди играют на одном и том же. Мне кажется, люди немножко в шоке с того, что мы реально не можем сказать, что крутое, в чем отличие, прям серьезное. А мы говорим, что ну Ника и Монеси играют, и мы как бы тоже с ними. На самом деле, ну что крутое? Мышки сейчас все плюс-минус на одном уровне, наверное, уже... Ну, только Женёк 4000 сказал. Гц, дезадер, мне кажется, единственное отличие. И плюс она чуть легче, чем Logitech Superlight. Ну вот насчет дезадера, кстати, мне тоже вот этот парень Акума подарил. И я решил потестить, когда у нас был Players Break. Поиграл что-то на ней 2 дня, вот Женек помнит. Вообще что-то мне форма не зашла. Меня еще зафанили все, там, типа, не, убирай ее, скоро турнир, типа. Ну и в итоге я поставил обратно. Ну, на самом деле, просто у нее форма для меня лично не прям удобная была, и чтобы адаптироваться, там надо прям долго было бы мне поиграть. Я долго привыкаю к формам. А так, ну, G-Pro, там, что там, EC-шки. Ну все понятно, да. Ну все. Да нечего мне сказать, ребята. Следите за здоровьем, вот я приболел, чуть себя плохо чувствую, но ничего. Почему ты говоришь, как будто тебе 40 лет? Здесь очень частый вопрос, что ты в шейкере постоянно пьешь PSL на играх. В шейкере? Хайник. Или Корона Экстра, ну смотря, зависит от погоды. Ну ладно, если серьезно, Всё, то колу, конечно, пью, или пепси. Кока-кокич? Да. Скажи это. Я пью кока-коку. Да, я админу говорю, кока-кокич. Вот так говорю. И все, и мне наливают. Хорошо. А у меня новый образ, новая стрижка сегодня, вот, офигенный бар. Отрезали мне половину моих волос, я сделал типа полным, теперь все. Надо ждать, пока отрастет. Ладно, вопросы из жизни. Время идет, ты взрослеешь, что поменялось в себе? Да ничего не поменялось, я компьютерный червь, сижу за компьютером. Ну ты хотя бы осознаешь, что ты сейчас лучше. Ну, как игрок, может, улучшаюсь, а может, ухудшаюсь. Это уже не мне судить. А кому? Судят люди со стороны, наверное. Не суди, не судимым будешь. Не суди других, да. И сам не будешь судим, вот так сказал. Кама пуля, это сказал. Кама Ну, пуля. ему отправляем баскетбольный мяч прям в теплостан. Километров 800 ему. Баскетбольный. Ладно, Петь. Очень интересный рассказ. Подсъем, как на профессиональных YouTube-каналах. С вами Петя. Со всех ракурсов. Все, ладно. Ну что, Санек, все тебя ждали на моем YouTube-канале. Привет. Собственно, это первое мое появление на YouTube-канале Жеки. Всем привет. И сегодня у нас обзор моего рабочего места. Что касается Клавы, про нее уже столько слов было сказано, что это просто неимоверно. Женек и Жека ее разрекламировали на пару лет вперед. У меня она такая же, за исключением того, что она идет вместе с проводом. Я в целом смотрю, у тебя все с проводами, ты как-то двигаешься. Я проводной чел, я wireman, потому что эту малышку, к сожалению, Zowie S2 Divino не сделали без провода, поэтому я грустный, и мне до сих пор приходится пользоваться проводом. Что касается наушников, это просто классика, HyperX, ничего нового, у всех такие, это база. Что касается коврика, это G640, классический коврик, который можно найти, по сути, в любом магазине. Ну, я ни разу еще не видел магазине. эксперта по коврикам, который бы рассказал про соприкосновение мышки, глайдов определенных ковру. В целом всем пофиг. Все просто юзают рандомные ковры. По факту так и есть, просто есть speed, а есть control. Собственно, это speed. Побыстрее, спид побыстрее, да, контрол побыстрее, помедленнее. контрол помедленнее. В принципе, других отличий особо сильно нет. Скажи, вот ты как только ты пришел к нам в команду, сколько было времени твоим, ну, всем девайсам? О, это хороший вопрос. Мышка, на которой я до сих пор играю с начала 2018 года, то бишь ей 5 лет. Ковер, на котором я играл, мать, 5 год. лет. И клава, на которой я играл до этой малышки, это Eloy FPS. И ей было 2 года. То есть вот мышку ты прям рейтишь в хлам. Из-за формы. Она Форма. реально топовая для меня. Она Блин, идеально прям захотелось затестить эту ложится. мышку. Кто еще на ней играет помимо тебя?
Ну, на ней до недавнего времени играл Нико, один Да. из лучших игроков. Он сейчас поменял на Ваксе беспроводную, но до этого он очень долго придерживался форма именно этого. Вакси такая же или нет? Форма Вакси такая же, просто она намного легче. Но мне для того, чтобы привыкнуть к мышке, нужно время, поэтому пока нет гэпа между чемпами, нужно придерживаться классики, чтобы попадать. Окей, ладно. По поводу посадки. Все обратили внимание на твою посадку. Я тебе с самого начала сказал, что если будешь так сидеть, то через полгода плотных тренировок у тебя спина полетит. И даже Марик сказал, что типа срочно менять посадку, нельзя так играть, потому что у вас идентичны были. Что ты можешь сказать нам теперь? Собственно говоря, из-за советов и, в принципе, из-за того, что я сам понимаю, что это действительно напряжно сидеть столько времени за компьютером в день, особенно в такой позе, пришлось ее немножко изменить. Сейчас сижу намного более ровнее, хоть и все равно так. Так будет лучше. Вот. Хоть и все равно немного... Ну, осталось еще подушечку, на самом деле, под спинку, и тогда ты прям как я сидишь. Да. И тогда вообще кайф. А вот смотри, ты перешел с посадки, это очень важная вещь в Counter-Strike, там, привычки и так далее, много лет ты играл. Чувствуется просадка, может, по скиллу из-за неудобства и так далее, или уже привык? На самом деле нет, я привык, собственно, я сидел в своей старой посадке из-за того, что у меня банально дома очень высокий стол, который не регулируется. И единственный way out, чтобы дотянуться до своих девайсов, это было сидеть вот так. Поэтому другого way out у меня не было. Сейчас мне стало, не скажу, что супер удобнее, банально из-за того, что сидел по-другому слишком долго, но это меня не дистрактит. И это меня радует. Понял. А интервью смотрел на Shield TV, первое твое, наверное, крупное такое. Заголовок, конечно, был топовый. Тир-1 сцена конченая, я вообще не чувствую ее, давления никого нет. Хочу сказать всем, что это было не так уж и сложно, как я думал. Это full fake. На самом деле, ребята немножко взяли из моего достаточно водянистого интервью заголовок, который они могли бы поместить на первую полосу. Это звучит примерно так, что тир-1 сцена не так сложно, как думают люди. На самом деле посыл был в том, что нужно быть просто более уверенным в себе, не загоняться, доверять своему геймсенсу, чувству в игре и верить в себя. Остальное это все придет. И люди, которые полностью прочитали интервью на ХЛТВ, понимают, что суть именно в этом, и даже писали комменты типа «baited for заголовок». Что ты можешь сказать игрокам молодым, да, по поводу девайсов, роляют они, не роляют, стоит слифаниться, если у тебя их нет? Ну, девайсы на самом деле должны быть просто нормальными. Это не должны быть блуди или мышки за 200 рублей по типу Свен и так далее, для того, чтобы хорошо играть, банальные из-за срывов сенсоров и так далее. Но банальный стартер-пак игрока на фейсите — это примерно такая же мышка, она стоит всего 4-5 тысяч рублей. Типа дефолтная клавиатура механическая, которая тоже недорого стоит, и коврик. В принципе, для игры в КС на хорошем уровне нет необходимости в покупке крутых девайсов, потому что лично сам проходил в FPLC мышки Bloody X7. Отличная мышь. На блуде. Респект. Респект. Ладно, не будем тебя отвлекать. Тренируйся, готовься. Спасибо, Жек. А у нас тренер. Плотные изики на нем.